Юрий Каплан. Вячеслав, было бы интересно больше посмотреть ваших пленэрных работ. На сайте представлена, как я понимаю, довольно скромная часть вашего творчества. Вот как-то я заезжал в гости к одному знакомому художнику, попросил показать его работы, что он хранит и не выставляет на показ. Он завел меня в гараж, а там просто хранилище, сотни работ на стеллажах. Так я там с голодными глазами полдня сидел, получал эстетическое удовольствие, а он даже эти работы в свою соцсеть не выставляет. Это же так интересно увидеть больше ваших работ. Спасибо, Юрий. Я действительно много работаю, но на сайт просто не всегда успеваю какие-то обновления выкладывать. Но коль скоро вы смотрите сайт, и других тоже приглашаю, буду за этим следить потщательнее, буду обновлять. Ну, есть такие работы, которые я не хотел бы показывать, это правда. А те, которые хочу, то показываю. Мне кажется, каждый из нас, каждый художник, не все нужно показывать. Зачем? Если, я не знаю, картошка подгорела, мяско, котлетка подгорела. Блин, вы же не будете им угощать дорогих гостей. Наверное, лучше показывать лучшее. Бывало, я замечал среди работ знаменитых художников, среди их работ, слабые. Кто-то где-то их приобрел, художник не успел уничтожить. И зачем слабую работу, я не знаю, куда-то вообще демонстрировать, да? AV. Чем можно еще загрунтовать картон или ДВП, помимо акрилового грунта, чтобы масло хорошо ложилось на поверхность? Акриловый грунт нынче дорогой. Есть ли какая-то альтернатива ему? Да возьмите клей ПВА, просто промажьте, и все, вот вам и альтернатива. Водоэмульсионки купите банку. Они совсем недорогие и пригодятся. Сначала лучше проклеить. Желатином или ПВА. Так, жиденько. Друзья, напомню, что в моей школе онлайн живописи скидка «Грандиозус» сейчас идет. За полцены можно купить все уроки. И еще курс предлагается «Морской пейзаж» сейчас для вашего внимания. До завтрашнего вечера, до ночи, до завтрашней, будет работать скидка тоже в полцены. За полцены можно купить этот курс, состоящий из 5 уроков. Первый урок бесплатный, он был на вебинаре, который я проводил позавчера. И предлагаю его посмотреть, он выложен на сайте. На вебинаре рассказано и показано, из чего состоит этот курс. Карен Пандоян. Посмотрим, уважением к вам, Бато, вы себя считаете художником, когда все хорошие комментарии идут 90% от фейк-подписчиков, еврейская игра в бисер, я вам сожалею и извиняюсь. Знаков препинания нет, поэтому вот как есть, так читаю. Если я правильно понял, то считаю ли я себя художником, если 99% фейковые такие, да? Тебя хвалят, типа. Вы знаете, не обращая внимания ни на хвалу, ни на ругань. Худо было бы совсем, если бы у меня не было внутреннего цензора, который говорит, хорошо, плохо, закончить или еще поработать. Часто промахиваюсь, потому что хочется лучше, и ты проскакиваешь эту остановку, когда уже все было сделано, и надо было выскочить из автобуса. Встать. Я какое-то время жил в Новочеркасске, в Ростовской области. Там говорят, вы встаете? Из автобуса нужно выходить, когда тебя спрашивают, вы встаете? Кто из этих мест, наверняка подтвердите, что я правду говорю. А почему вы думаете, Карен, что у меня 99% фейк-подписчиков? Те, которым не интересно то, что здесь происходит, они просто уходят. И все, и не заходят в нашу аудиторию, в эту больницу. Те, кто каждый раз что-то ловит в наших беседах, в классах и так далее, остаются, как правило, навсегда, и это наша дружба крепнет. Ваю кофту. Занимаюсь турецким тезхипом. Не знаю, что это такое. Мы пользуемся краской Talents.
на стеклянных баночках написано гуашь, а внизу темпера. Как это понимать? По запаху как гуашь. Да понимать так, что вообще в Европе действительно на гуашевых красках пишут темпера. Понимать так, берете краску, на тест возьмите одну баночку, раз, помазали, высохла она, и сверху еще, или водичкой вообще, будет она размываться или нет. Если размывается, или просто этой же краской еще раз поверх, если она предыдущий поднимает, как бы смешивается, то это гуашь, там недостаточно клея. Вот и все, вот так надо понимать. С другой стороны, если нужна темпера, так ее легко сделать из гуаши, просто добавьте на глаз ПВА клея и все. ВЛС. Контрсвет вам интересен? О нем что-нибудь, пожалуйста. Так а что о нем тут, пожалуйста? Ну да, интересен. Вот он, контровой свет, видите, лепит форму. Лепит, это значит структурирует ее, подчеркивает объем. Хорошо, когда еще цвет есть какой-то, если он уместен, конечно. Ну и все, здесь мягкий свет, а там оттуда жесткий свет контровой. Чтобы вы не освещали, я не знаю, бутылку, любую возьмите, вот, например, медная. Я не знаю, видно вам контровой здесь или не видно. В общем, он, с моей стороны, он подчеркивает, как бы есть эффект. А без контрового света, вот я сейчас выйду из него, вот сейчас, здесь ничего нет, плоское. Как бы объем, конечно, есть, но так круче. Он рисует объем более эффектно. Пользуйтесь этим приемом и освещайте натюрморты, какие-то постановки с использованием контровичка. Пожестче его делайте. Хотя и мягкий тоже хорош, но мне нравится более жесткий. Жесткий — это значит без каких-то, таких типа кальки, каких-то простыней, специальных рассеивателей. Жесткий свет. Подписывайтесь на канал, вопросы задавайте, комментируйте то, что услышали. Это важно. Мне очень интересно это читать, и тогда у нас возникает обратная связь, такой диалог получается. В 2019 году я проводил мастер-класс в Риге, и вот предлагаю вам посмотреть еще один сюжет. Он на 5 минут с небольшим об этом классе, когда мы писали в самой Риге. Пока.